великий день Бередіна, братской трізний поминая, твердили, шли же племена дою России угрожая. У Путіна з'явився новий двійник. поетичний. Він тепер на всіх публічних заходах зачитує вірші про Бородинську битву. Таким чином, намагається, мабуть, відволікти увагу від тривожних новин. Починаємо з срочних і максимально тривожних новостей. І так, Трамп. Як він сам заявив практически прийняв рішення по передачі Києву крылатых ракет Томагав. Достаточно одного если якщо попаде по Кремлю. Вот дальше що делать? Як только вони говорят, ми передаємо снести нахрен банкову. І по Європі нанести удар. Вітаю, друзі! Це обережно зомбоящик. І я, Анастасія Неріціна. У цьому випуску поговоримо з вами про те, чому росіянам раптово стало страшно. Вам страшно? Да? Ну, это не так, что я дрожу каждый день. Но понимаете, что я имею в виду? И чему пропагандисты начали снова называть Трампа своим врагом? Трамп, как бы мы его сегодня не смотрели, и не, я извиняюсь, не рекламировали, это наш враг. Лютый враг, который точно для России не желает ни процветания, ни развития и цели и задач, Для того щоб Росію унічтожи да, нанести стратегическое пораження они нікуди не тілі. Але ви, будь ласка, не забудьте підписатися на цей канал, а також мій особистий, поставити свій лайк і написати коментар. Це важливо для просування відео у Ютубі. Погнали! І так, Трамп як он сам заявив, практически прийняв рішення по передачі Києву крилатих ракет Томага. Президент США заявил, что ему нужно выяснить, куда именно Киев планирует наносить эти удары. Ну, то есть беспрецедентная военная эскалация на пороге. Сам Зеленский обещал устроить блокаут в Москве. Здание Аксио, ссылаясь на источники в окружении украинского президента, раскрывает некоторые детали. Украина якобы планирует использовать ракеты в первую очередь по Воєнним об'єктам, цель оказать давление на Москву. Карта, опублікована американським журналом Newsweek, вызывает тривогу під прицелом Томагавк здальністю в 2500 з вся европейская кілометрів. європейська часть Росії. Новини про можливу передачу Україні крилатих ракет Томагавк неабияк збентежили російських пропагандистів. Зараз це головна тема для обговорення на федеральних телеканалах. Їм усім стає тривожна. Ситуація дійсно опасна. Вони е, не стануть війну, вона їм вигідна. І бити будуть по нашим територіям, дальними ракетами, будуть бити. уже уже понятно. Ключова тут фраза біть будуть, бо як я вже неодноразово говорила, росіян це війна не у мене чи американськими ракетами, чи українськими. Але знищувати воєнні об'єкти на території країни терориста ми точно будемо. А тут ще й Трамп після паузи у два тижні, та й напередодні дня народження Путіна вперше заговорив про поставки Україні крилатих ракет томагавк. Рішення за його словами майже ухвалене. Вы уже приняли решение о том, будете ли поставлять Украине ракеты томагавк или продадите их НАТО, чтобы уже НАТО передало их Украине. Да, в общем, я в некотором роде принял решение. Думаю, я хочу сначала выяснить, что они собираются с ними делать, куда именно их отправят. Это вопрос, который я должен задать. За даними видання Аксіос, якщо Трамп все ж таки погодить цю зброю для ЗСУ, то ракети, як і все інше, закуплять європейські країни НАТО, ну а потім передадуть їх Україні. Російські пельки вже навіть не мають сумнівів, що поставки будуть. У мене є почему та що, що вони вже прийняли рішення передачі. Вони розуміють прекрасно, що хочуть давити на, на русских. К сожалению, це усерйозно буде ескалація, тому що пуск такого роду. стратегического вооружения, он относится к этому классу. Я напомню, что и Россия, и США всегда предупреждали друг друга о пуске подобного рода ракет, потому mm -hmm. что они могут нести ядерную боевую часть. Я думаю, что ракеты будут поставлены, поскольку в американской правовой системе существует правило кажется, «продал не мое». Там еще обсуждается сейчас втихаря вопрос о поставке крылатых ракет GSSM. Которые спал, спокойно могут запускаться самолеты F-16, да. и которые имеют дальность тысячу километров. А Минитмен еще не, не обсуждается? Нет, А, а вот, что, надо вот, сразу, вот эти сразу, ракеты, кажется, GSM, ну, это ракеты, которые спокойно достают до Москвы и до Санкт-Петербурга. Вот к вопросу о томогавках, я убежден, что никакие томогавки никто Киеву не даст, хотя бы потому, что часть этих томогавков, Тут же в атак все дадут и, дадут. Дадут. и Штормшёд этого не дадут. Дадут все. Сколько я уже это вот слышал. Да, да. Ну, давайте посмотрим. Иду. трагедия в том, что, конечно, дадут. Мало этого. Увидите, как скоро, вдруг совершенно непонятно откуда, у них появится тактическое ядерное оружие. То, что теперь российские пропагандисты не геройствують в эфирах, а на полном серьезе с кислыми мордами обговорюють возможные направления ударов по России. Американский журнал Newsweek публикует карту, где в зоне поражения американских ракет дальностью две с половиной тысячи километров Мурманск, Архангельск, Карелия, Петербург, Москва, Казань, Самара, Екатеринбург, Пермь, Челябинск, Оренбург, вся Европейская Россия и даже Урал. Тобто Путіну ніде не сховатися. До речі, російський терорист також відругував на заяви Трампа і сказав, що передача ракет томагавк Україні мовляв взагалі нічого не змінить. Лиш зруйнує відносини Москви із Вашингтоном. Що касается тимагавках, то це мощне оружие, оно, правда, вже такое не совсем современное, але мощне і представляющее угрозу. И, конечно, это не изменит вообще никак, не изменит соотношение на, на поле боя. Но вот э, были же атаком. И что? Ну да, нанесли определенный ущерб. В конце концов, системы ПВО России приспособились, несмотря на то, что они гиперзвуковые, начали их сбивать. Могут тамагавки нанести нам ущерб? Могут. Мы будем их сбивать, будем совершенствовать свою систему ПВО». Нанесет ли это ущерб нашим э, отношениям, э, в которых наметился какой-то свет в, тоннель, в конце тоннеля? Конечно, нанесет. Но ну, а как же? Применять томогавки без прямого участия американских военнослужащих невозможно. Это будет означать абсолютно новый, качественно новый э, этап эскалации, в том числе в отношениях между Россией и Соединенными Штатами. А там є какие відносини, Не смешите. Путин все делает для того, чтобы их ніколи не было. Ну а Трамп все еще с змусити его піти на переговоры. То есть условно говоря Трамп сейчас задрал ставку, он это сделал с конкретной целью. Русские согласитесь на трехсторонний переговор, о чем призвал Венс. Да мы, мы да говорим... согласны, приезжайте. Нет, нет, мы говорим мы согласны. Ну, надо, чтобы они были подготовлены. Вон переговорные группы, да. пускай они обсудят. Они говорят, нет, без, без переговорных групп сразу. И если мы это не выполним, да. а мы, скорее всего, мы 100% этого не, будем, не пойдем на их действия, ему придется их передавать, ему придется применять эти решения. Почему он, собственно, уже поднимает, задирает эту ставку? Да. А, обсуждая поставки томогавков Украине, американцы преследуют несколько целей. И, возможно, здесь само обсуждение этой проблемы – для них даже более значимо, чем будущий сам факт поставок. Поясню. Первое. Сколько раз за минувшие 30-40 лет, ну, наверное, начиная с бури в пустыне в 1991 -го года, у нас военные эксперты, да и официальные лица говорили, что томогавки пригодны для усмирения слабых стран вроде Ирака и Югославии, но, конечно, в войне против ядерной державы их использовать невозможно. Американцы нам демонстрируют, используем, и что вы нам сделаете? Ничего. Ответите по Украине, да ради Бога. Они считают, она и так полигон. Это первое, чего они добиваются. Момент второй. Американцы показывают сам факт. Да, можно бить конвенциональными средствами по территории ядерной державы. И что будет? Ядерная война? Нет, не будет, говорят американцы, никакой ядерной войны, если удар будет нанесен со стороны Украины. Ответите по банковской: ну, пожалуйста, они считают, отвечайте по банковской нам ее, собственно, не жалко. Момент третий: американцы таким образом хотят показать, вызвать у нас внутриполитический кризис. Но вот представим себе на мгновение, что удар будет такой нанесен с территории Украины погибнут, например, мирные жители, американцы ждут, что немедленно поднимется в России волна недовольства. Только не войной, а слабым ответом. И вы не хотите, что называется, ответить им по-настоящему, не хотите их по-настоящему смести, вот на что рассчитывают американцы. Кстати, это вовсе не такая пустая опасность, как у нас многие думают. А вариант того, что мы ответим и снесем, они не рассматривают? Украину, пожалуйста, не считают. Да ради бога. А если не Да ради бога. Понимаете, они считают как? Россия, если она до сих пор не уничтожила банковскую, ну, в их мышлении, то уж ударить по с европейским странам первой, она не решится точно. Вага боевой частины Томагавки 450 кг, швидкість майже 900 км на годину, висота польоту от 10 до 50 метров. Ракета майже непоминутна для ППО, але россияне намагаються как якось заспокоїти. И что касается тамагавков, ну вы знаете, вот Пугали правильно сказал а, Владимир Путин на атаке МС. Нас пугали шторм Шеду. Наши системы ПВО с этими ракетами справляются. Насколько я знаю, тамагавки когда 80-е годы, да еще запускали. Наши системы ПВО опять же с ними если что справятся. Пресс-секретарь российского президента Песков прокомментировал только что заявление скандальное, абсолютно эскалационное заявление американского президента Дональда Трампа о том, что решение по томогавкам фактически принято, осталось понять, куда украинцы планируют бить. Имея в виду, что целенаведением придется заниматься американцам, то украинцы будут бить ровно туда, куда им скажут бить представители США. Так вот, Песков сообщает, что позиция России по поставкам со стороны США ракет Томагавк в Украине была недвусмысленно изложена Путиным. Это будет виток эскалации, разрушит наметившиеся российско-американские отношения, но не сможет поменять ситуацию для Киева на войне. Вы уже не раз применшивали боездатность Захидной зброї и і атакам і хаймерсів. а потом, когда відчули их на себе, то в эфире говорили вот что. Я не знаю, вы как хотите. Нас народ смотрит, мы к нему Это должны относиться математика. уважительно. Они ждут от нас правды. Оружие у американцев нормальное. Блок североатлантический сильный. Навалились они на нас всем западным миром. Там полно специалистов, у этих специалистов отлично получилось сработать в Харьковской области. Не надо говорить, что оружие так себе. Надо еще раз двигаться вперед, понимать, что ставки очень высокие. Но правда все равно нужна людям. Людям нужна правда. Не надо рассуждать на тему того, что американские хаймерсы не представляют угрозы. Представляю. конечно, вооружение влияет. Это военкоры говорят. Это уже все говорят. Можно ошибаться, нельзя врать. То есть проблема заключается в следующем. То есть, первое, например, отдельные виды вооружения влияют на этот конфликт. Нет. Хаймерс повлиял. Байрактар повлиял. Птуры повлияли на отдельных фазах они повлияли. Видите, мы как от байрактаров дошли до вот этого Каймурса, мы ударов вот. потому по что они все по, потому что они все повлияли, потому что они все привели к тому то, или потому что мы не ответили жестко потому что или потому что в свое время мы же намекнули про густонаселенные столицы в Европе ну, мы же не просто так это сказали. Я ну давайте в по густонаселенным столицам Европы до этого, кстати, до закликает и Дмитрий Алкогольевич Медведев, он с Бодуна накатал новый допис для Трампа, у якому добро читается Прихована погроза с боку РФ вдарити по европейских местах, если Украина отримає томагавки. Трамп собрался идти тропой Байдена к Нобелю. На вопрос о поставках б... томагавков он брякнул буквально следующее. Я решил поставить, но хочу сначала узнать, что они с ними сделают. Ну, понятно что. Ударят ими по Парижу, Берлину, Варшаве. Даже президенту США такое должно быть ясно. Але ж якщо ці томагавки ніяк не вплинуть на ситуацію, то чому така реакція? Чому боїтеся? Ну бо прекрасно розуміють, що ці ракети точно не жарти. Якщо Україні передадуть томагавк, то в радіусі їхньої дії опиняться до двох тисяч військових та промислових об'єктів. Серед них це і виробництво шахедів в Єлабузі та авіабаза стратегічних бомбардувальників Венгельсі. За оцінками аналітиків, у радіусі томагавк мінімальної комплектації, наприклад, 1600 кілометрів, знаходиться не менше ніж 1655 військових об'єктів на території РФ. А в межах версії ракети, яка летить на 2,5 тисячі кілометрів, знаходиться 1945 об'єктів ВПК Росії. Що таке томагав? Тамагавка це ізділя, котрої розроботано несколько десятиліття назад, за це время притерпіла. Четыре модификации. Первая модификация обладает дальностью 1300 километров. Система инерциальная, и на траектории возможна коррекция, то есть обход систем ПВУ. Последняя модель, это четвертый блок, уже обладает дальностью 2500 километров. Кроме того, появляется возможность теленаведения, телеуправления и возможность брожирования в районе цели несколько часов. Можно уточняющий вопрос? Есть понимание, какая у украинцев прямо сейчас самая дальнобойная ракета? на руках, да. Ну украинцев И сейчас... Из западных поставок я имею в виду. Из западных Мы рассматриваем поставок. вариант Это... несуществующего или существующего Грубо говоря, 200-300 километров. 200-300? Да. Ага, мабуть, хотел сказать не 300, а 3000 километров, потому что украинские ракеты Фламинго летят саме на такую длину. А от, до прикладу, українські довгі нептуни можуть вражати цілі на відстані тисячі кілометрів. Тому зброя далекобійна у нас точно є. Питання лише в її кількості, а США багато, тому можуть поділитися, тим паче вони нам зараз більш потрібні. Це, звісно, перехід в другу лігу з точки зору дальності. А поражающие свойства на уровне Штормшэдоу и Скальпов, те же 500 кг Боевой части, ракета Не более сложная Для сбития наших комплексов ПВО Даже я бы сказал проще, чем э, Те же Франко-британские ракеты. Она в чем феномен? Почему Ну все... в том, что их много. И к сожалению, а, то есть уже все к ним привыкли. Десятки тысяч медий выпущено. Эмидей, и американцам эмидей, да. их сейчас, скорее всего, нужно будет утилизировать за деньги. Это... У американцев есть много ракет, которые могут бить по по Москве. У американцев есть ядерное оружие, которое может уничтожить Москву и нас всех здесь. Украина не занимается террором на відміну від Наши удары удари прямого но бьют по спроможності Кремля вести війну. І, хоч все не зупинить російську агресію та економіку миттєво, доходи від нафтопродуктів скорочуються, а так звана СВО стає все ближчою до самих росіян. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації і силам оборони України. З вами була Анастасія Норіціна. Побачимось.